Всем привет, с вами снова Xplay, и сегодня записываю такой видеоурок, в котором я покажу вам, как сделать микрофон погромче и убрать посторонние шумы. В общем-то, заходим в панель управления. Далее идем, выбираем просмотр и вкладочку категория. Тут мы выбираем оборудование и звук и ищем такую вкладочку диспетчер Realtek HD. Если же у вас такой вкладочки нет, то ссылку на эту программу я оставлю в описании. Скачивайте, устанавливайте и заходите снова в панель управления, оборудование и звук и открывайте эту вкладочку. Ждем, пока она у нас загрузится, откроется, и переходим во вкладку микрофон сверху. Так, тут мы видим громкость записи, такие вот ползунки видим. Тут уровень звука делаем на максимум. В общем-то, вы проверяете там. Вот снова заходим в панель управления. Я покажу вам просто, как проверять ваш звук. Заходим в звук, запись, выбираете свой микрофон, свойства, потом прослушать и ставите галочку прослушать с данного устройства и нажимаете применить. Так. И настраивать уже шумы, шумы, и настраивать громкость, уровень звука под вас. Далее тут есть такое, окошечко усиления микрофона. Вот сюда вот заходим. И если вас плохо слышно, как в моих предыдущих видео, если вы смотрели там в летсплеях или же видеоуроках, там меня очень плохо слышно, так как у меня стояло на всего лишь 20, усиление микрофона на 20 байт стояло. Вы ставите на 30, и вас будет превосходно просто слышно. Далее. Чтобы убрать посторонние шумы, эхо и так далее, выбираем вот тут, ставим вот эти вот шарики, в общем-то, они загораются голубым. И все. Вот видим, что тут крестики стоят. И все. Далее стандартный формат, и тут ставите 16 бит и 48 тысяч гигагерц. Все, теперь это можно. Нажимаем ОК. Если вы до того, как изменить свой микрофон, ничего не включали прослушивание, то снова заходим прослушать, ставим галочку прослушать с данного устройства и нажимаем применить. Потом, хотя нет, применить не нажимаем, а переходим в вкладку уровни. И тут микрофон ставим на максимум. И усиление микрофона ставим 30 байт. Нажимаем применить и ОК. Все, ребят. Вы настроили свой микрофон по максимуму. Вот так вот. Ну что ж, на этом я закончу. С вами был Xplay. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И ждите следующего видео. Всем пока!